Нам удалось достать легендарный Nokia 3310, еще с тех времен, когда это был обычный телефон. Сейчас же это целая легенда. О его прочности ходит куча слухов, а долговечность батареи не сравнится с современными телефонами. В начале 2000-х было много интересных телефонов, и каждый из них имел какую-то особенную фишку. Вот, например, телефон сразу с открывашкой. Не знаю даже, какой гениальный маркетолог это придумал. А вот этот вот очень даже тяжеленький, поэтому может легко колоть грецкие орехи, при этом даже оставаясь без царапин. Кроме того, все эти телефоны были очень устойчивыми к ударам и падениям, но все эти возможности смогла уместить в себя одна Nokia 3310. Нам достался телефон еще с пленочкой на экране и, как сказал продавец, лежал более 15 лет. Только послушайте эту музыку, вызывающую грусть и кучу воспоминаний одновременно. А звонил он так, что даже мертвый услышит. От вибрации телефон аж ездит по столу. Ну и конечно, куда же без легендарных игр. Наверное, все помнят ту самую классическую змейку. У бабушки я залипал в такую по несколько часов. И скажу вам, что она ничуть не хуже любых современных игр на современных гаджетах. В сравнении с айфоном Nokia выглядит куда более практично. В целях эксперимента мы провели 3 дня с айфоном, чтобы усреднить результат его работы от батареи. И выяснили, что в среднем iPhone садится почти в ноль примерно к 6 часам вечера. Мы также провели 3 дня с Nokia, пользуясь ей максимально активно. И у нас осталось еще около 50% заряда. В общем, в игры играть можно, батарею держит, звонит, пишет смс. Что еще надо от телефона? Но Nokia не позволит тебе одного – экономить на покупках, как это делает современный телефон и кэшбэк-сервис Beckit. Это по-настоящему выгодный кэшбэк, ведь процентные ставки здесь самые высокие из тех, что я видел. А вывести свои деньги можно даже от 10 рублей. Ждать, пока накопится сумма, не придется. Все уже привыкли, что кэшбэк – это получение выгоды на покупках в интернете, но Beckit позволит тебе получить выгоду еще и на покупке билетов, страховки или даже кэшбэк за чеки. Всего здесь около 1000 магазинов, а это значит, что ты точно найдешь тут свои любимые. Телефоны для этого видео я, кстати, тоже покупал с помощью Beckit. А если ты зарегистрируешься по ссылке в описании и купишь что-то с кэшбэком, через месяц Beckit вернет 100% от покупки 10 случайным подписчикам. Думаю, что шанс выиграть у тебя вполне реальный. Ну и, конечно, не забудь про промокод Golden Burst, который увеличит твой кэшбэк в некоторых магазинах. Возвращай по полной с Beckit, ссылочка в описании. А теперь мы решили перейти к главной особенности нашего телефона. Всем известно, какой крепкий Nokia 3310 и сколько мемов было сделано о его ударопрочности. Стекло не попадет. Эти маленькие испытания точно никак не повредят наш аппарат, поэтому мы спланировали несколько более серьезных. Для начала решили проверить, что будет с телефоном при стандартном падении с высоты кармана. И телефон даже не разлетелся, да и асфальт вроде цел. А как насчет мифа, что Nokia 3310 забивает гвозди? Ого, по-моему, это вполне реально, а новые сколы только украшают Nokia. Затем мы решили поднять ставки и подбросить телефон метров на 5-6 вверх. Ну, не поймал, с кем не бывает. Nokia тут же разлетелась на несколько частей, но после сборки, как ни в чем не бывало, включилась. Ну что ж, предсказуемо. Следующий тест будет уже жестче. Олег! Кинь мобилу, пожалуйста. Спасибо, дядя. Но и это нашему телефону оказалось нипочем. Думаешь, твой iPhone так сможет? Допустим, что да, но что насчет падения с 18 этажа? Это высота в 50 метров. Ого, как шмякнулся. Ну, вряд ли он уже заработает. Хотя, батарея даже не выпала. Что ж, попробуем поправить контакты. И Nokia включилась, как будто ничего и не было. Да, появились царапины и кое-что пластиковое отломалось. Но, по-моему, это не страшно, как для такого падения. А вот что точно не переживет современный телефон, это наезд на него машиной.
но только не наша 3310. К моему удивлению, телефон выжил после стольких тяжелых испытаний, и поэтому решили добить его водой. Мы позвонили с моего телефона на Nokia, чтобы понять, как быстро тот умрет, и плюхнули его в воду. Я был уверен, что телефон отключится через пару секунд, но он все держится. И даже видно, как из него только пузырьки воздуха выходят. И тут мне его стало жалко, и я решил спасти Nokia. Но внезапно вызов сбивается. Правда, по причине отсутствия сим-карты. У Nokia просто затекла вода под контакт сим-карты. Я разобрал насквозь мокрый телефон, протер, собрал заново, и он снова работает. Вывод из этого простой. Мемы о неубиваемости 3310 не безосновательны, и некоторые вполне даже правдивы. А как ты думаешь, какое бы испытание не пережил Nokia 3310? И стал бы ли ты на моем месте его добивать? Или оставил бы в живых для памяти? Не забудь про лайк, а также посмотри еще вот это вот видео. Пока!